Артемушка, расскажи, какие у тебя сегодня новости? Да, а то все любименькие наши не видели. Да, нас сегодня. Артема Владиславовича. Ну, давай, давай. Какие дела-то сегодня у тебя? Поспал долго, да? Ночью не выспался всю ночь, потому что не спал. Ну, не всю ночь, ну, поздненько лег. Что еще? Кушать хочется, да? Понятно, только ж покушали 15 минут назад. Да, что еще, какие дела? Погода так себе, но гулять пойдем, наверное. Да, да, скажу, пойдем гулять. А что делать, если живем в таком климате? Да, мышонок? Ну, расскажи что-нибудь еще. Расскажи, это родственнички наши нас совсем уже не видят сегодня. М? Мам, скажи, занята какой-то ерундой. Меня не фотографирует и не снимает, да? Мышуль, ну куда ты там смотришь-то, Мышуль? Мышуля. Ой, наконец-то. Мышуля. Мышуля, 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 мышуля. Мышуля, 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 мышуля. Ну чё, телепузик? Опять сейчас так смешно чихал с этим своим. Ага. Дай. Ты мой сладкий. Ты мой сладкий такой мышонок. Ну, до связи тогда. Ага, да. Чё, до связи? На заказ вам, пожалуйста.